Палатка вроде у нас не порвана и цела, это значит, что ее можно брать с собой в поход. Запасной спальный мешок я тоже взял, и все предметы тоже со мной. Фух, все, я готов. Всем привет, ребята, меня зовут Компот, добро пожаловать на мое новенькое видео. Сегодня, хотя нет, не сегодня, завтра утром я отправляюсь в поход. Но не в простой поход, а в экстремальный. Как вы можете заметить, я взял с собой намного больше предметов в поход, чем обычно требуется. Я взял с собой теплую одежду, несколько зажигалок, очень много воды, очень много еды и аптечку. Все потому, что я отправлюсь в самый густой, самый непроходимый, самый далекий, самый ветреный и самый дождливый лес, который еще при этом находится на склоне высокой горы. Кстати, да, нужно будет с собой еще взять альпинистское снаряжение. Короче, поход обещает быть очень интересным, и пойду я туда один. Да, вот не сидится мне в моей деревенской теплой кузнице спокойно. Нет, мне нужно пойти в какой-то лес в поход. Ладно, хорошо, нужно еще раз пересчитать, точно ли все предметы я взял. О, привет, Компот, а что ты тут делаешь? Привет, жители, я собираюсь в поход. Компот, я смотрю, ты вообще обленился. Ты решил пойти в поход на 2 блока от своего дома? Нет, жители, вы не поняли, поход будет не здесь. Я просто осматриваю свой инвентарь. А куда ты тогда пойдешь, в лес? Да, жители, но не в этот лес, не в этот лес и не в этот, а в самый густой, самый дождливый, самый экстремальный и самый ветреный. Чего, Компот, ты сейчас серьезно? Вау, это же будет очень интересно. Да, это будет очень интересный поход. Нужно будет карабкаться по скалам, пробираться через джунгли. Короче, реально будет эпично. Я хочу с тобой. И я тоже. Ладно, так уж и быть, я тоже с вами пойду. Жители, вы что, серьезно, что ли? Не смешите меня, пожалуйста. Вы там не продержитесь и 1 минуты. Эй, в смысле? Я очень выносливый. Я как-то раз занозу в палец поймал себе и даже не заплакал. А мне как-то бабушка прислала банку с огурцами. Я ее открыл сам, без помощи. А я как-то раз сходил в поликлинику один, без мамы. Жители, я, конечно, за вас очень рад, но этого недостаточно для экстремального похода. Несправедливо! Жители, я не хочу, чтобы вы там где-то потерялись. Еще за вами следить. Поход и так будет сложный. За нами не надо следить, мы профессионалы своего дела. Не-не-не, чтобы пойти в такой поход, нужно быть специально подготовленным. Ну, это про меня. Нет, про меня. Это вообще-то про меня. Вот, ну сам подумай, как ты один в условиях сильного ветра будешь ставить палатку? У тебя же ее ветром снесет. И я смотрю, у тебя много предметов. Как ты понесешь-то это все один? Ну, вообще, да, жители, на самом деле вы правы. Мне нужен помощник в походе, но только один. Это буду я! Тихо, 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 жители, спокойно. Как я говорил ранее, человек, который пойдет со мной в поход, должен обладать специальными навыками. Именно поэтому сегодня я проведу тестирование, по результатам которых я решу, кто из жителей пойдет со мной в поход. Вы готовы? Да запросто, я всем нос утру. И слушай, жители в коричневом, я пойду с тобой в поход. Какие жители наивные. Так, жители, никуда не уходите, ждите меня тут, я сейчас подойду. Ребята, мне срочно нужна ваша помощь. Какое тестирование им придумать? Вот реально, если так подумать, какими навыками должен обладать человек, который отправляется в экстремальный поход? Ну, наверное, он должен профессионально вязать веревки. Еще он должен классно ставить палатки, уметь разводить костер. Кстати говоря, хорошая идея, палатки! У меня уже появилась идея для первого теста жителей. Итак, жители, пойдемте за мной. Итак, жители, мы находимся с вами в лесу. Ваша задача найти подручные материалы и соорудить какое-нибудь укрытие. То есть мы должны построить палатки? Именно, представьте, что на улице сильный ветер и сильный дождь, и каждый из вас должен построить укрытие. Кто построит лучше, тот победил. Проще некуда. Вперед! Ну что ж, на счет 3 можете начинать. 1, 2 и 3. Время пошло! Итак, жители приступили к тому, чтобы построить собственное укрытие. Интересно, у кого получится самая лучшая палатка? Давайте посмотрим через время. Так, ну время вышло. Отлично, давайте посмотрим, что там жители сделали. Интересно, какие укрытия у них получились, какие палаточки. Давайте поглядим, посмотрим. Что это еще такое? Я не понял. Слышь, жители в белом, что происходит? Это что вообще такое?
житель в белом, а что тут произошло, пока меня не было? Что, ничего, строили мы свои палатки, Компот, оцени мою палатку. А откуда тут какой-то высоченный небоскреб? А где твоя палатка? Слушай, вот твоя палатка, это я ее построил. Чего, это твоя палатка? Да, Компот, от дождя, холода и сильного ветра пойдем продемонстрирую, как там все внутри у меня выполнено. Подожди секундочку, стоп! Как это твоя палатка? Этого не может быть! Это гигантский небоскреб какой-то! Не, я же говорю, это палатка. Подожди, то есть ты хочешь сказать, ты реально это все построил, пока меня не было за 20 минут? Ну да, что тут сложного? Кварца накопал, стекло переплавил. Да ладно, я просто в это не верю, ребята! Это реально высоченный небоскреб! Так, стоп, а где другие жители? Не знаю, где-то тут строят свои укрытия. Ты своим гигантским небоскребом все место занял! Эй, жители, вы где? Жители, опа! Житель в коричневом, ух ты! Да, Компот, оценивай мою палатку. Вот это, кстати, уже больше похоже на палатку, чем твой небоскреб. Хочешь сказать, вот эта палатка лучше, чем мой небоскреб? Да, моя палатка проще в установке и практичнее. Так, давайте вообще для начала ее осмотрим. Что тут у нас интересного? Ух ты, коврик, чтобы ножкам было тепло. Вот за это респект и броня. Слушайте, ну в принципе хорошая палатка. Да, я ее сделал буквально за 2 минуты. Постриг овечек, сделал ткани из шерсти и все. Ну да, ее будет явно построить проще, чем высоченный небоскреб, житель. Ну, конечно, за его постройку респект. Так, стоп, а где житель в фиолетовом? Я здесь. Куда он так далеко убежал? Сейчас, житель в фиолетовом! Я иду! Где он? Я не понимаю. Подождите! Вот он! Житель... Это что такое? Это моя землянка. Погоди, ты вот это вот называешь укрытием? Ну да, я пытался скрафтить палатку, у меня ничего не получилось, просто выкопал ямку. Серьезно? И постелил булыжник? Ты в курсе, что у тебя ноги замерзнут? Ну я вот сделал себе спальный мешок из ковра. Да ты на нем тоже замерзнешь, тут ни одеяла, ничего нет! Так это у меня, это вон факел согревает. Да, даже не знаю, что и сказать. Нет слов, одни эмоции. Нет, это укрытие совсем не очень. Вот пойдет дождь, и земля просто обрушится на тебя. Эх, жалко, я старался. Ну что, Компот, кто пойдет с тобой в поход? Кто? Я даже не знаю, если честно. Палатки у всех разного уровня, я не знаю, что сказать. О, есть идея! Я проведу последнее испытание. Какое, Компот? С палатками вы почти все справились на ура, но вот только вопрос, а справитесь ли вы с костром? Потому что тот, кто хочет пойти со мной в экстремальный поход, обязательно должен уметь разводить костер. Ну с этим-то я точно справлюсь. Итак, первый у нас будет пробовать житель в коричневом. Смотри, твоя задача это сделать костер из вот такого вот бревна, из палки и из камушка. Сейчас попробуем. Так, берем камушек, палочку, поехали, раздираем, давай. Опа, все, я разжег костер, разжег. Ого, ничего себе, как быстро! Я даже не успел время засечь. Я могу еще быстрее. Ну давай, житель, попробуй развести костер быстрее. Смотри, у меня есть для тебя ровно такой же набор. Попробуй. Да без проблем. Сейчас все сделаем. Так, блок сюда и... Погнали! Ну вот, в принципе, и все. Даже 2 костра развел. Что? Я всегда удивляюсь твоим технологиям. Откуда у тебя этот огнемет? Только что скрафтил. Это нечестно вообще. Тебе не в поход нужен, житель в белом. Тебе на Луну нужно лететь. Я там вчера уже был. Ребят, это все неинтересно, что вы тут показываете. Я сделаю самый лучший, самый теплый и самый большой костер. Ну давай посмотрим, как у тебя получится. Получится ли у тебя лучше, чем у жителя в белом и у жителя в коричневом? Конечно, я их всех уделаю. Да, конечно, я чуть переборщил, но в принципе тоже костер же, да? Ну, как тебе сказать? Ну что, я могу отправиться в поход с тобой, Компот? Житель, ты вообще-то всю деревню сжег дотла. Ты посмотри, что ты сделал. Как ты вообще это сделал? Как? Я взял спичку, взял зажигалку, взял бензин. Не продолжай, житель, пожалуйста, не продолжай. Где пожарные вообще? Да тушат они, тушат деревню. Компот, ни в коем случае нельзя брать жителей фиолетового в поход. Это еще почему? Не-не-не, тут я со всеми вами согласен. Знаете что? Я решил, кто пойдет со мной в поход. Это, наверное, я, да? Так, житель, иди-ка давай домой. Давай, до дома. Житель в белом, у тебя суперские технологии, но я думаю, что лучше их применить здесь в помощи тушению деревни. Эх, я так хотел в поход. А в поход со мной отправится житель в коричневом. Ура! Да, я так
Компот одел в поход! Ха-ха! Да почему он? Я не понимаю. У меня же была супер палатка. У меня был супер костер. Да, но это все с помощью супертехнологий, которые у тебя есть. А что было бы, если бы их не было? Ну, я их с собой в поход взял бы. Поверь мне, в рюкзак они не поместятся, поэтому житель в коричневом отправляется со мной в поход, потому что он лучше всех приспосабливается к дикой природе. Да, я из любых подручных средств могу скрафтить эти любую палатку. Также я могу быстро из подручных средств развести костер. Вот именно, ему не нужна ни строительная техника, ни огнемет. Вообще, Компот, ты прав. Поздравляю жителей в коричневом заслуженной победой. Спасибо большое. Ура, Компот, когда мы отправляемся в поход. После того, как деревню потушим, чё стоим? Давайте быстрее тушить! Что ж, ребята, мы пошли помогать пожарным, нужно тушить деревню. Сегодня победил житель в коричневом, и завтра я отправлюсь с ним в поход. Если, конечно, успею потушить всю эту деревню. Что ж, всем удачи, всем спасибо, всем пока, ребята!